будут рассмотрены и вынесены на голосование правки в программу софинансирования. Речь идет о нормах и условиях целевой поддержки ОСМД и ЖСК, которые этим, этой программой во многом изменены. А вот как изменены, насколько изменены и главное, зачем изменены, мы, надеюсь, получим ответы на эти вопросы в нашего сегодняшнего гостя. В эфире Васильевский остров и у нас в студии депутат Днепровского горсовета, куратор этой программы Северин Маринчук. Здравствуйте. Здравствуйте. Программа поддержки ВСМД и ЖСК, ну, она, в общем-то, не один год Работает программа софинансирования. Я не знаю, кстати, есть у вас какая-то статистика? С 2016 года ориентировочно она работает. И что и что за это дело? За это время сделали? Да, успеют. вы знаете очень много. То есть, ну, провели больше 2500 тысяч ремонтов поучаствовало огромное количество людей. Я не помню там точно статистики и так далее, но очень много. Ну, то есть больше, чем тысяча домов получила в сумме две с половиной тысячи ремонтов. То есть я считаю, что это успешная программа в любом случае. Она двигалась, она эволюционировала, она менялась э, в течение всего этого времени. И сейчас нас ждут следующие эволюционные процессы. Из этих двух с половиной тысяч что чаще всего хотели делать? Ну, женцы. естественно, давайте говорю честно, то есть СМД и ЖСК это чаще всего дома, особенно касается СМД, они создавались ну, многоквартирные. Да это, да, это многоквартирные дома чаще всего уходящие жеков по тому, что у них было довольно плачевное состояние, то есть люди хотели становиться эффективными собственниками, а, платить сами себе и решать ну, самосто... Есть и вполне благополучные дома, которые тоже там самоорганизовывались. согласен с вами, но в подавляющем большинстве все-таки это была история, когда люди устали от того, что много лет ничего ну, как бы не делалось да, в их домах, и им хотелось стать эффективным собственником и самостоятельно решать, что, когда и как делать. Поэтому они, перейдя в эту норму, новую форму собственности в СМД, они начинали, прежде всего, естественно, ремонтировать ну, те вещи, которые прежде всего беспокоят жителей. Ну, давайте говорить честно, то есть чаще всего это подвалы, это текущие крыши. Следующие вопросы это чаще всего отмостка, то есть люди очень часто просят именно этот вид работы. Ну, подъезды, наверное, да, Ремонты там, подъездов окна, и так да? далее, окна. Но опять же вот окна это очень частая история с точки зрения энергоэффективности, потому ну, что, да. ну, если мы поменяли окна в подъезде уже на несколько да, градусов окна, теплее. Швы, да, утепление. Швы, утепление. Но это уже все следующее, потому что добавить говорить честно, если говорим о ремонте подъезда, это больше уже эстетика. Вряд ли стоит делать ремонт подъезда, если у вас течет ну, крыша. И энергосбережение р... тоже. Если, а, а, если а, о вот. а, окнах, то однозначно да, потому что окна позволяют экономить очень много, потому что даже в подъезде на градусов 10 теплее, а в каждой квартире так на пару можно. Можно эстетически точно. поставить там горшок с цветами, и он просто замерзнет, завянет. Согласен. Замерзнет. Согласен абсолютно. Хорошо, но если э, все так хорошо, если программа поддержки вот и софинансирование работает, результаты э, есть, зачем решили кардинально, ну или не кардинально, но в значительной степени там ее э, поменять? Ну прежде всего, знаете, как даже как раз... управление целое сделали. Да, то есть прежде всего раньше все это работало немножко в разных а, департаментах, то есть у нас был департамент, который работал, скажем так, с теорией, и был департамент ЖКХ, который работал с практикой. А, зачастую взаимодействие этих двух департаментов с ну, теорией не... это кто работал? А, с теорией у нас работал департамент, который отвечает за самоуправление. Ага. Был у нас такой департамент. Они занимались теоретической частью определением победителей и так далее. При этом передавали это все дело в департамент ЖКХ, и он уже являлся ну, осуществлял данные работы. Зачастую вот из отсутствия горизонтальных коммуникаций и связей ну, не всегда все выходило так, как хотелось. Но, опять же, программа эволюционировала, оттачивалась. Но самым главным на самом деле моментом, который сейчас ну, нас заставляет менять эту программу в целом, это дата, которая 19 апреля 2020 года. Что произошло? Новый закон о публичных закупивлях. Он вступил в силу 19 апреля 2020 года. Немножко 200 тысяч подрезали, да? Ну, собственно говоря, да, потому что 95 наверное, всех работ они вкладывались в 200 тысяч именно для того, чтобы ОСМД могло заключить прямой договор, не нарушая никаких без тендера, без, без, тендера, без прозора, без каких-либо нюансов и так далее. То есть они таким образом должны были всего лишь вывесить результаты. Вот этого договора на прозоры и все. Им не нужно было тендериться, ну и всех остальных нюансов. Но, тем не менее, у них все равно было много головной боли с казначейством. так появлялись любимые подрядчики? Ну, и так тоже. Так тоже мы можем назвать и эти вещи. И действительно, если уже касаться этой темы, то когда начали сейчас рассматривать, ну, действительно, какую-то статистику прошлых лет, то есть весьма негативные истории, когда, вы знаете, на программу подается, ну, как пример, там, 1100 погонных метров ремонта швов за какую-то сумму. А по финалу в актах выполненных работ, если уже посмотреть через год, там их 600 ну на ту же сумму, то есть я не хочу там заниматься какими-то инсинуациями по этому поводу. Я думаю, да. вы сейчас какую-то страшную военную тайну точно не открыли. То есть... Возможно, но тем не менее, то есть какие-то моменты присутствовали, и естественно, городская власть не очень заинтересована в том, чтобы использовались ее деньги в некоторых. То есть мы не говорим, что все эти все так делали, но таких прецедентов, к сожалению, много, и мы видим даже, вы понимаете, даже в простейших вещах, то есть, к сожалению, мы видим то, что не всегда исполнялась буква закона, даже в прошлой редакции закона. А в новой редакции закона, которая сейчас вступила, все усложняется в разы. Более того, сейчас с сейчас, сейчас какой суммы уже нужно тендер? А, по закону Украины от 50 тысяч, а по решению городского совета от 3 тысяч. Не есть, разгуляешься. Да, сильно не разгуляешься, но и самый главный аспект – это, вы понимаете, какая ситуация. Ведь кроме этого, еще есть огромное количество бюрократических моментов, которые нужно преодолевать председатель. Более того, правила меняются, ужесточаются постоянно. То, то есть да. на сегодняшний день к концу года, то есть уже вступают вот новые нормы, в которых председатель должен иметь, к примеру, высшее образование. Далеко не все председатели. А а а еще лучше юридически. Конечно, конечно. А вопрос следующий: если, он не, если у него нет высшего образования? он не может э, быть э, так называемым уполноваженной особой. Это уполномоченный человек, который может проводить тендера. Опять же, по закону этот человек должен быть в штате. Очень многие СМД не имеют в штате людей. Они официально. Нет, но это платить нужно, это лишние Да, это деньги, платить, и это, кроме операции, того, это да. лишние налоги и так далее. То есть не, не каждый СМД может позволить себе это официально. Более того, очень многие представители СМД являются, ну, то есть они работают где-то на основной работе, а в нерабочее время занимаются на каких-то там условиях ну, хорошо, начала. значит, вот сейчас это право или возможность заключать прямые договора у СМД и ЖСК ну, отобрали, да, его нет. Кто сейчас будет проводить эти тендеры и как это будет происходить? Сейчас... Будет браться там, не знаю, 100 заявок и один какой-то подрядчик разыгрываться или почему? Ну, а смотрите, то есть на сегодняшний день мы видим следующую картину. То есть прежде всего было создано отдельное управление, которое будет работать да. конкретно с СМД и ЖСК. То есть это люди, которые будут, знаете, как вот сопровождать от и до, от идеи какого-то ремонта до его полного воплощения. А теперь что если говорить о тендерных процедурах, то тендерные процедуры должны выполняться в букве закона и Здесь специалисты из управления, ну, специально обученные люди, точно будут делать это все конкретно, так как предписывает закон. Самым основным моментом, то есть, что касается количества там, тендеров и подрядчиков, ну даже на этот год их будет около 200-300, а в следующие годы я думаю, что это будет и 500 заявок, и больше. Ну, физически сделать 500 тендеров, но это надо иметь целую армию такого специалиста, как тендерист, да, то есть потому что давайте посчитаем, сколько рабочих дней даже в году, сколько нужно запустить тендеров, их отследить и потом еще и проверить все эти документы и потом объявить победителя кого-то, а, принять как победителя кого-то, отклонить там по каким-то требованиям, то есть это очень сложная история. Поэтому, естественно, как-то будет формироваться по видам работ, потому что, опять же... Ну по... да, трудно, наверное, найти под кого подрядчика, это какой-то трез должен быть или что, который бы так мог выполнять многопрофильные... Однозначно, однозначно. Поэтому вопрос тут очень должен подходить еще и с точки ну, зрения закона. По закону э, нам необходимо в любом случае укрупнять тендера согласно классификатору. То есть у нас классификатор, который говорит, что любой, любые виды работы товаров э, подразумевают какой-то код. Мы укорачиваем это до четырех первых цифр и согласно этим ну, четырем цифрам мы комбинируем виды работ единые какие-то тендера. Да, на самом деле, если будет какой-то, ну, то есть никто не хочет создавать монстров и создавать какого-то подрядчика, который будет... Точно вы... никто не хочет однозначно однозначно так потому почему я потому знаю, что это я, я, я я выступаю людей, они к нам звонят обращаются я выступаю за здоровье кон конкуренцию опасения. и я понимаю почему такие опасения возникают но прежде всего я бы хотел сказать о том что цель данных улучшений в программе данных вообще изменений чтобы программа работала для всех абсолютно мы понимаем, что есть какие-то, ну скажем так, сильные, да, какие-то там по СМД и ЖСК, которые там грамотные, и так далее, но их не очень большое количество, а очень большое количество других в СМД и ЖСК они не смогли бы физически. Мы не можем их разделять и сепарировать на тех, которые могут или не могут. Мы сейчас пришли к выводу следующему: что мы уменьшим процент софинансирования. Если раньше это было вот, ну, на последней программе ну да, это там. сказали, было... город вроде не хочет, чтобы его деньгами как-то распоряжались, когда вот опрямут, да. да, и в то же время. Увеличивают свою долю. Мы увеличиваем свою в долю, этих потому проектах. что раньше это было минимально 36%, теперь это будет 25%, а для вновь созданных даже 20%. То есть, соответственно, огромное количество денег дополнительно выделяется, то есть, по большому счету, горожане смогут сэкономить на своих ремонтах. И я еще раз вот хочу: знаете как всем тем, кто сомневается, сказать о том, что цены должны быть рыночными, а качество должно быть не просто удовлетворительным, оно должно быть таким, чтобы председатель был готов поставить подпись под актами выполненных работ. Но смотрите, 25 процентов председатель, э, там, не знаю, администрация этого СМД, жильцы, члены СМД, они как-то будут принимать участие, не знаю, в выборе, в определении подрядчика или так будут, как статисты со стороны наблюдать, как кто-то пользует их 25 процентов? В теории мы видим следующий механизм, который сейчас будем отрабатывать на практике. Выглядит он следующим образом. А председатель приходит к нам и говорит о том, что мы хотим сделать какие-то такие-то работы, и мы отправляем э, наш технадзор, находящийся в управлении, для того, чтобы ориентировочно посмотреть и сделать некий дефектный акт. То есть первый шаг, да, председатель приходит с некой заявкой. Заявкой, говорит о том, чего вот я да. хочу вот, да. Вот, да. Вот, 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 вот так. Вы да? отправляете мы на отправляем... экспертизу техническую. Да, да, то есть мы, во-первых, смотрим ну, действительно физическую необходимость, да. мы это все видим, потому что иногда бывают всякие случаи. Ну, понимаем, что там должно быть все нормально с точки зрения да. необходимости. Да. А дальше мы понимаем следующее, нам ну, надо сделать дефектный на акт и примерно прикинуть, так очень ориентировочно в рыночных ценах сколько это стоит, для того, чтобы понимать. Дальше мы говорим с председателем, есть ли у них 25% на это софинансирование. А потом мы этот дефектный акт, собственно говоря, предсмету, делим в соотношении 75 на 25. 75% выходит на прозору, 25% это тот вопрос, который остается у председателя в ведении. Каким образом это происходит дальше? Какой-то подрядчик, когда он выигрывает и подписывает договор, с управлением, он приходит и дальше на 25% объема этих работ подписывает уже прямой коммерческий договор с председателем. Соответственно, у председателя на эти 25%... 5% вообще есть, ну, вы знаете, как и все. Условно всем... говоря, как в акционерном обществе своя доля, да, да влияние, влияние там или Не только влияние, он, получается, имеет юридический механизм, он является заказчиком работы. Если что-то будет не так, он может там и судиться, и что угодно. То есть у него все, все рычаги влияния вообще на 25%. А что касается 75%, то есть мы вводим такую историю, когда мы говорим о том, что в актах выполненных работ, которые будут принимать управление, будет строчка, где будет написана подпись председателя. И до тех пор, пока он не будет удовлетворен качеством работ деньги управления подрядчику не перечислят. Соответственно, все понимают, что в этой ситуации, ну знаете, как это действительно те предохранители, о а которых подрядчик вступает. как бы будет делать в аванс, да, это. А, или... а если вы знаете по закону все текущие ремонты, а у нас 90% только текущих после ремонтов. Только после принятия, да? только после принятия, нету предоплаты. Хорошо, что касается капитальных ремонтов, да, ведь если немножко вот взять эту историю там ну, годичной давности, как у некоторых, не буду говорить о у многих, у СМД же, у них же есть уже по-моему, и, по и проекты. И Капитальный быть, э, на капитальный ремонт сделаны. По закону капитального ремонта реконструкции требуют проекта, да. экспертизы. Если и, они уже есть, допустим. Да, однозначно есть. И, и схема будет такая же, абсолютно такая же. Единственный вопрос в том, что там уже можно давать предоплату. По закону на капитальный mm. ремонт и можно дать 30% предоплаты на материалы подрядчику, чтобы он их закупил и начал свою работу. Там есть такая история, там возможна предоплата. В текущем ремонте такое невозможно. Вы говорите, что если что, может даже и судиться председатель: да, вы не боитесь, или как-то предусмотрено такая вероятность. Ну, скажем так, я знаю одного политика, его многие здесь знают местного. Он в свое время, ну, чтобы как-то саботировать, что ли, действия своих конкурентов, он подавал жалобы в антимонопольный комитет. А пока идет расследование, работы останавливаются, ну, вот такие вещи. А Спарящиков Сколько... же много обиженных будет, правда? А, насколько я знаю, антимонопольный комитет, конечно, можно подать. Но это же можно подать до определения победителя, либо уже в момент определения победителя, но до подписания договора. Ну и, соответственно, антимонопольный комитет, во-первых, это стоит каких-то денег, во-вторых, ну, это ну, нет, да. Это 2-3 недели, если я не ошибаюсь. И через 2-3 недели он должен вынести свой вердикт. И если управление в данном случае не нарушило нигде никакие буквы закона, то, пожалуйста, мы останемся, собственно говоря, с тем подрядчиком, которого посчитали как бы выигравшим. Если же найдутся нарушения антимонопольным комитетом, он он предпишет либо отменить тендер, либо переиграть, либо назначить победителем того, кого, кого он посчитает. Смотрите, нужно. у СМД, ну это же не секрет, да, они разные. Да. Есть в э, благополучных домах, хорошие, а есть там, вот вы сказали, вновь созданные, да. либо просто такие слабенькие, которые вряд ли на какой-то проект, даже на скребут эти там, 25 тысяч, будут ждать победы в конкурсе еще сто лет. Им какие-то шаги навстречу делает город. В этом, а, в ну, смотрите, программе. руководство города очень сильно убеждено в том, что в момент софинансирования, он ä, играет очень положительную роль с точки зрения того, чтобы люди становились действительно эффективными Ну, стимулирует, безусловно. Оно стимулирует, во-первых, ну, давайте говорить честно, СНД, которая берет нормальную оплату, не гривну 20 с квадратного метра, а какую-то нормальную, она может аккумулировать какие-то деньги. Более того, если у них есть действительно какая-то срочная потребность, никто им не мешает временно увеличить. На каком-то этапе эти взносы за квадратный метр, конкретно целево, целевые взносы с каждой квартиры или с каждого квадратного метра на какие-то цели. И все четко понимают, что это всего лишь 25%, которые нужно накопить к такому-то сроку для того, чтобы получить ожидаемые работы. То есть, если здесь люди не будут вкладывать, знаете, как они не очень ценят, ну да. к сожалению, то что они не вложили ни копейку. Когда это, извините, как знаете, раньше говорили, колхозное общее и никак не мое, то оно не очень ценится, ну, не это очень это бережется. Это да. Это 100, вот, поэтому 100%. я я считаю, что это однозначно правильная история. И да, естественно, есть какие-то моменты. Ну вот, как пример, мы планируем ввести в программу в дальнейшем а, некий такой момент по поводу новостроек. Ну потому что мы столкнулись с тем, что несколько раз новострои уже пытались поучаствовать в этой программе. Они тоже являются в СМД. То есть, ну, давайте говорим честно, то есть люди, купившие недавно а на квартиру чаще всего это ну, все-таки довольно обеспеченный слой населения. И они уже хотели на ну, там уже раз... есть какая-то самоорганизация, они да, сразу, охраны, да, охраны, да, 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 они сразу создают УСМД, и они хотят там камеры, сигнализации этих этажей, еще что-то. Ну, какие-то, знаете, уже более такие, ну, непростые вещи и довольно дорогостоящие. И они готовы сбрасываться. Только вопрос в том, что так как бюджет не резиновый, мы пока решили поставить там примерно, что если дом создан там 5 или 7 лет назад, ну, то есть введен в эксплуатацию, то есть есть какой-то некий ценз, да, по которому... А есть какой какой то вот хотел спросить, есть какие-то приоритеты? Вот у ну, вновь созданного управления, у этой программы. Ну, то есть, вот условно говоря, создавать, где-то там э, участвовать в проекте по оснащению подъезда или дома камерами, или там ковровой дорожкой. Либо, может быть, элементарно заделать какую-то течь. Давайте, вот сейчас я попробую пошагово объяснить, какая сейчас вообще тенденция. Я, а вот. Не, вы, вы очень правильно задаете вопрос, но сейчас надо объяснить пошагово. У нас есть 160 победителей прошлого года, да. у которых минимальный процент софинансирования был 36. Так как мы сейчас меняем правила, и это действительно такая история, как бы довольно сложная и тяжело характеризуется председателями, мы идем на уступку, мы сразу им говорим, что вы заплатите не 36, а 25. То есть, соответственно, у вас, ну. Сэкономятся какие-то деньги. Да. К тем... да, это сейчас на переходной период этого года 160. Дальше мы прописываем программу. Я думаю, что через 2-3 сессии мы выйдем с новой программой. И видение следующее: что со следующего года мы предполагаем, что у нас э, будет достаточно финансирования на то, чтобы закрыть, ну, то есть по тенденциям прошлых лет всех страждущих. У нас перестанет быть конкурс. Все, кто имеет 25% на какие-то работы, и проходящий вот этот вот сенс о том, что дом там не является там ну, новостроем, но Это в, в Харькове такая история уже, да? Да, да, они работают по, это... по, по этому принципу. Я считаю, что это довольно красивый опыт, который уже отработан, знаете, как годами и работает как часы. Ну что-то другие города не особо торопятся вот становиться. Я, честно говоря, не знаю Формально. этой статистики, но я знаю следующее, что если мы сумеем уйти от конкурса и все четко будут понимать о том, что имея 25%, мы можем рассчитывать на... Любые виды работ, которые нам необходимы, остальное добавит город. То это будет очень правильное планирование с точки зрения и ИОСНД. То есть они заранее знают, у них нет вариантов, может быть победим, в конкурсе может Планирование не победим. станет возможным. Финансовое планирование, mm -hmm. конечно, потому что есть дорогостоящие работы, на которые ОСНД может копить 2-3 года, но потом в раз и за раз сделать. Они могут собирать эти деньги просто физически то есть собирать на своем счету и потом приходить уже за конкретными дорогостоящими там, капиталоемкими работами. А теперь, что касается э, того, что впоследствии, впоследствии мы же видим еще и вот такие тенденции, когда как вы говорили в том же Харькове и так далее, они ведь делают не только работы внутри домов. Они говорят еще и о том, что они делают и придомовую территорию, и благоустройство, и ну, детские нам площадки. До этого далеко, потому что нам нужно сначала эти придомовые территории как-то очертить, организовать. Вот и... как ни странно, там они это, у них это работает, и мы сейчас будем пробовать изучать этот опыт с точки зрения того, что действительно, чтобы ОСМД имела все возможности, а наше управление дало им абсолютно весь инструментарий для того, чтобы реализовывать любые, ну, давайте сейчас, на хотелки председателей ну, понятно, людей. но у нас теоретически, да, всегда так получается. То есть СМД может зарабатывать и на сдаче в аренду там, помещений, все только все это давно уже разобрано и приватизировано. Знаете, как говорят, здесь все давно украли до нас, да? Ну, к сожалению, если есть такие поэтому, вещи, да. Но... Хорошо. Э вот смотрите, Сергей, мы сейчас вот разговариваем, эти высотки, многоэтажки, но значительная часть города живет, жители города живут в частном секторе. А вот они сейчас слушают и думают, а мы-то тут вообще каким, каким боком? Мы как-то есть вообще какие-то планы? Я не знаю. Ну, честно говоря, действительно, вы подняли Ну, Действительно то... же, там, как бы все на их плечах: дорогу, очисти, сам, там, не знаю, крышу сделай, сам еще что-то. Ну, здесь, вы... здесь вы правы, потому что они такие же налогоплательщики Ну, конечно, то есть, да. как, как и остальные, но при этом у них нет возможности получить какой-то ремонт, собственно, ну, фактически рекламы. их же налогами будут вот эти 75 процентов. Ну, и так возможно, тоже можно сказать. Да. Поэтому, ну смотрите, давайте, говорю, честно: то есть, мы же создали управление, которое работает самоорганизация населения. Есть такая Такая форма самоорганизации, как ОСН. Вот здесь я считаю, что в ближайшее время мы должны будем изучить этот вопрос очень кардинально, разобраться и детально вникнуть во все аспекты и законодательных, и практики, применяемые в других городах, и вообще в целом. И мое мнение, есть что это, это объединение каких-то территорий, да, да там, по да, улицам, да. по кварталам, по. Да, да, да. То есть вопрос самый главный, что люди смогут там кварталами, районами и так далее, даже даже частный сектор объединяться, делать своего председателя ОСН. И этот председатель в теории впоследствии должен получить такой же примерный инструментарий, в моем понимании, как и ОСББ. То есть мы должны давать им возможность собрать какие-то деньги а город должен добавить какую-то крупную часть этих денег, я не знаю, какой там процент, ну, да. Тогда, да ну, на ту же дорогу, водопровод, освещение, да. их улицы. То есть эти все вещи тоже ну, должны, есть должны быть предусмотрены. Проблемы, конечно. Конечно. Дальше. И я считаю, что мы в течение года должны разработать какую-то программу, которая бы а, тоже помогала им становиться эффективными собственниками и объединять громаду mm, да. какие-то сцены. Почему нет? Это очень здорово. Сейчас у нас есть такое понятие, как квартальные, но это на самом деле еще далеко не то, к чему, к чему стоит стремиться. Это пока там... Может, могут стать каким-то магнитом да, да. объединения. А могут вот эти вот группы в социальных сетях, люди же объединяются сейчас. Конечно. Там вызвать трактор на прочистку улицы там, или что-то еще. Да, и более того они действительно скидываются на такие вещи. Конечно, да. скидываются. А здесь это все можно сделать цивилизованно и нормально, как бы, и с точки зрения того, что город будет добавлять финансы на эти все возможности. Ну хорошо, вот э, на этой неделе, на прошлой неделе было совещание, наверное, депутатское или как это назвать, информчас. Ну, депутатский или, час. Или, да, да. Депутатский час, где там вы и городской голова, э, ну, объясняли депутатам все прелести там нынешних инноваций. Вот. И было там сказано, что все, вот все эти улучшения, все изменения в программе, они направлены на улучшение условий участия ОСМД и ЖСК в целевых программах поддержки. Вот поясните, пожалуйста, какой поддержки, вот, и о каком улучшении и какие конкретные преимущества вот, получат в во повседневной да. жизни. Попробую объяснить в трех словах. На самом деле, представьте себе, вот как яркий пример, на моем округе есть ОСМД, которая а вот в нынешнем конкурсе в этом году не участвовал. Когда я спросил, почему, очень странно, очень активный председатель, он говорит, потому что в позапрошлом году мне пришлось около 30 раз бегать в казначейство и там, делать документы, менять какие-то и так там далее. На, То есть тендер, да? Нет, там не было а, еще не, тендера, не было. там был прямой договор, но mm -hmm. тем не менее, когда распорядником кошки да является распределим денег является СНД. они открывают свой счет казначействе это долгая процедура сложно это не все-таки коммерческий банк ну, да. там огромное количество бюрократических вопросов там нужно получить так называемый расподел денег это то есть там очень много бюрократических процедур потому что бюджетные деньги как вы понимаете рассматриваются да, под лупой да. со всех сторон поэтому исходя из вышесказанного ему пришлось более 30 раз бегать и причем иногда это есть дедлайн надо сделать быстро а там начинаются какие-то бюрократические моменты надо что-то поменять какие-то донести документы что-то переделать какая-то справка не так какой-то абзац э, переписать. Есть, он, а, а человек не работает в Приватбанке. Он говорит, я чуть не лишился своего, своей основной работы. Я просто физически не могу себе этого позволить бегать так много. Я, у него СМД всего в два подъезда. То есть он небольшой, он по сути работает на неких там, знаете, как общественных началах. Он говорит, я не могу себе позволить вот настолько много уделять этому времени. То есть сейчас вся полностью головная боль по бюрократическим процедурам, она уйдет. Более того, я вам скажу, что на рынке возникла услуга, некоторые фирмы... Понимая, что большинство председателей не может справиться с этой бюрократией, достаточно, они наняли какое-то количество юристов, эта услуга стоила от 3 до 5 тысяч гривен. У таких фирм. Ну, и почему они, почему и, нет? Да, и они делали вот таким образом. Дальше. Э, я уже говорил о том, что председатели должны соответствовать некоторым критериям, и они должны быть официально оформлены и так далее, чтобы проводить тендера. Этого всего теперь не, не нужно, нет необходимости. И не нужно покупать с конца года специальную флешку ключ к счету в СМД, которая тоже стоит около 1000 гривен в год. То есть это тоже все экономия и времени Эти все и денег. работы, да, все будет теперь делать. Управление, управление... Что, да, да. Причем у специально обученные люди, которые этим этим. Знают, понимают, и вся бюрократия с точки зрения председателя уйдет. А теперь что касается качества, угу. то есть в моем понимании, я вот четко знаю, что есть нюансы, которые говорят о качестве следующим образом: то есть, кто-то хочет закрыть в этом году болезненный вопрос, не имея достаточно денег, и он готов взять, ну, условно, или рубероид, угу. или там какие-то трубы попроще, подешевле качества. И он это нам говорит. И мы прописываем это в тендере. То есть качественные характеристики более простого производителя. Угу. Другой же хочет сделать один раз дорого, но забыть об этом на 20 лет. И он прописывает, что я хочу там, не знаю, там немецкие трубы или немецкий рубероид такой-то толщины, такого-то качества. И к нему не будет претензий, почему он купил трубы, там, не знаю, по 100 гривен метр, а не 20, которые тоже на рынке есть? Так, вопрос следующее, понимаете, у любого товара с точки зрения законодательства тендерного должны быть технические характеристики. Мы не можем прописывать название товара, потому что ну, это дискриминационное требование. Но он может заведомо, скажем так, более дорогую, но ну, качественную вещь заложить. Конечно. В условия. Конечно. Тендерного. Но смотрите, если вещь качественная, более качественная, более дорогая, ну, да, значит, да, наверняка да. у нее есть характеристики, да. которые лучше. Понятно. По, да. по, по, по отношению То к каналу. Это, это можно прописать технически. То есть э, мне просто задавали уже вопросы на встречах СМД о том, что вот одни хотят там условно, одни трубы попроще, потому что им надо быстрее закрыть, вопрос, они текут, а другие хотят сделать у них не еще, но они хотят сделать раз и на века. И там есть несколько разных технических характеристик, но, соответственно, цены на те же трубы да, их можно прописать. То есть тут вопрос следующий: что наш тех отдел должен хорошо поработать с точки зрения объяснения этих всех моментов председателя. Председатель должен четко выявить в одном же интернете технические характеристики той трубы, которую он хочет, и прописать их. И тогда сможет зайти подрядчик, который будет ориентирован именно на это качество. И другого варианта у него уже при подписании договора не будет. То есть он должен будет войти вот в эти качественные характеристики так или иначе. И иметь сертификаты на полученный товар там ну, и сертификаты качества и так далее то есть это все будет таким образом предусмотрено а, еще один момент то есть мы же с вами уже говорили о том что председатель а, подписывает акты да. они подписывают и со своей стороны акт, который на те 25 процентов соответственно у них есть целых два предохранителя от вопроса ну, того что это будет некачественно ну и третий момент та инсинуация о том что там свои подрядчики и так далее ну, давайте говорить честно прозора это все украинская программа онлайн Пожалуйста, участвуйте все желающие. Ведь это открытая платформа, на которой все видно и доступно. Здесь, ну, знаете, как шило в мешке, тут сильно не утаишь. Ну, говорят, люди умеют, опытные, но то такое. Это не про нас. Я думаю, точно так. Сирин, спасибо большое за эту информацию, которую вы с нами поделились. Я так э, понял, глядя на вас и слушая вас, что вы убеждены. И верите в то, Понимаете, о чем говорите и делаете. Я ведь депутат Гурсовета. Да, я и... знаю. Да, но вы вроде как вот смотрите, я, я, я скажу так вот всем телезрителям да, в этой ситуации. Я депутат Гурсовета, и те результаты на выборах, которые я получил, они очень сильно коррелируются с тем э, отношением ко мне, к СМДшников на моем округе. И вы поймите, уж это последнее, что я хотел бы... это основной актив. Это основной актив, это активные люди, и они ходят на выборы. И поверьте мне, если бы я понимал, что здесь будет что-то неправильное и по финалу, ну, будет какой-то негатив, я бы точно не, постарался бы не касаться и не подходить к этой программе в принципе. А так как я сейчас это ей занимаюсь, то есть я действительно думаю, что э, да, возможны какие-то ошибки, то есть знаете, как ну, дорога подастся идущему, этого, да. да, и нигде не споткнуться невозможно. Но в целом, в целом, я считаю, что эта программа должна стать со временем тем, э, знаете, как рычагом и катализатором развития СМД, когда СМД будет четко планировать на, на все свои ремонты. И наперед, мы сможем, как депутатский корпус, четко планировать за счет этого бюджет. Потому что вы же понимаете, какая еще ситуация, то есть, что складывалось очень часто, когда потом председатели не осваивали деньги по тем или иным Понятно, причинам, они деньги возвращались, возвращались а это очень далее, все да. не устраивает наше ну, руководство и финансовые показатели падают. Как бы и освоение денег, оно должно происходить строго в сроки, и так далее. И если этим. Заниматься будет, будет планомерно управление, и все будут четко понимать какие-то дедлайны и так далее. То есть, это будет работать, но этот механизм должен отточиться, работать как часы со временем. И Хорошо. мы к этому идем. Спасибо. До Спасибо свидания. вам.